Сейчас будем выпускать. Ну, это мы говорим про биологическую медорацию, правильно? А что касается химической модерации? Вот мне кажется, нужна государственная программа, которая на государственном уровне может не только биологическая, еще и химическая медорация. Только тогда можно эффективно проводить медорацию. Я думаю, что надо, по-моему, все прочищать. Браконьером миски, да? Разумеется. Я думаю, на успешно у нас успешная зима это разумеется немецким Ну да, это что советское время шесть плотин поставили, получается природный процесс очистки ну Днепра как бы был невелик. Ребята, давайте. Это рукав поднять, чтобы видно конечно, чтобы видно, что рыба бывает. І Зараз голос а на дрібці добро. Постолок гарний. Доброго дня. Є скорцювати, є. Так що, якщо треба, то можна і силу применять. Да? Можна і силу. Не можна. Не, можна. не можна, а треба, так? Да? Ні, ні в якому разі. <різько> Тільки ручку. А іноді хочеться, так?

бояться, что он перегнет. Нет, а на вас то не то, что то мы на запускали такого хлора. Это да, ж двухлитка. Да, да. Это по 300 грамм. То есть это уже работает? Да, за полную программу. Давайте-ка это в стол. Синко, синко. Я этого не да? Я помню, что уже, смотрите. Он, значит, будет осенью километр 200 километров. Да. да. Это схема, да? да. Килограмм он наберет до, за сезон. Потом через год он уже будет 3 3 500. 3, 3 500. Так видно, что рыбаки, вот такая тишина, и все очекают. Все, кто пропал. Можно,